Всем привет! Вы на канале Скрим. И сегодня мы будем готовить пирог. А помогать мне будет мой лисенок. Его зовут Фокси. Пирог, кстати, будет ореховый. Итак, давайте же приступим к готовке. Итак, Фокси, смотри, для пирога нам понадобится пищевая сода, растительное масло, мука, хлопья, варенье, 2 яйца и орехи. Вот я сюда в чашу положила 2 яйца. Теперь нужно добавить варенье, но сначала мы перемешаем яйца. Вот так, Фокси. Теперь мы добавляем варенье. Варенье можно взять любое по вкусу. Для этого мы возьмем вот такую вот ложку. Вот я положила в наши яйца варенье и перемешиваем. Теперь высыпаем хлопья и перемешиваем. Теперь мы высыпаем орехи и перемешиваем. Теперь высыпаем растительное масло. Теперь берем соду. Теперь мы высыпаем муку. И перемешиваем. Лисенок, посмотри, какое у нас тесто получилось. Оно не густое и не жидкое. Лисенок, вот чаша от мультиварки. Я ее снизу помазала маслом, чтобы она не пригорела. Итак, давай теперь наше тесто положим в вот эту вот чашу. Лисенок, посмотри, наше тесто готово. Теперь мы его поставим в мультиварку. Выберем выпечка и нажмем старт. Ребята, смотрите, какой у нас пирог получился. Фокси, тебе нравится? Да. Он так еще пахнет хорошо. Быстрее мне кусочек отрежь. Фокси, подожди. Он должен еще немножко приостыть. Ребята, а вам нравится пирог? С
Сейчас, когда он немножко остынет, я его попробую. А теперь посыпем. А посыпать мы будем либо сахаром, либо пудрой. А вам что больше нравится? Мне, наверное, больше сахарная пудра нравится. Давайте же разрежем. Так. Вот такой пирог. Итак, ребята, наш пирог остыл. Давайте же попробуем. Какой же он на вкус получился? Очень вкусный получился. Если вы хотите угостить своих родственников, то можете приготовить. Прям получился очень вкусно.